Вице-премьер республики Абдулмуслимов изучил потенциал птицеводства Дагестана. Вместе с министром сельского хозяйства и продовольствия Баталом Баталовым он посетил Кизлярскую птицефабрику в селе Михеевское. Предприятие состоит из 3 старых отремонтированных корпусов. Новое руководство построило здесь современное зернохранилище площадью более 1000 квадратных метров. В каждом из 3 корпусов содержится по 17 тысяч кур-несушек. Здесь ежедневно производится почти 50 тысяч яиц. Отмечу, что с 2022 года Минсельхоз России планирует запустить господдержку на модернизацию и техническое перевооружение таких объектов птицеводства. У нас птицеводство за последние годы она развивается и развивается в основном производство мяса птицы. В этом направлении у нас производится достаточное количество мяса, и мы даже некоторые наши предприятия его везут за пределы Республики Дагестан. А вот, как я уже говорил, продовольственное яйцо, оно практически 70% заводится в Республике Дагестан. И в последующем мы хотим увеличить объемы производства продовольственного яйца.